Давай. Я родилась э, в, 21 числа да, 9 -го месяца 69 -го -го, года. -го, 1969 -го, Где? года. Э, меня родители взяли из детского дома. С какого? Ты родилась в России, правильно? Да, в России, да. Дальше. Дет, тебя родители взяли из детского дома. Да. Дальше. Их. Они готовились на отъезд как раз в Израиль. Но, но. И они меня увезли. но перед тем, перед тем, как это, они заехали в Харьков, забрали всех тех, которые там находились. Вот Ленин, папа, мама и Лена и брат Ага. Как раз и их забрали всех туда. Куда? В Израиль. В Израиль. Да. В каком это году было? Это в 1999 в году. С России вы куда поехали? Мы, мы сначала поехали там в Америку. В какую с... Америку? Ну, он же там то, работал, этот какой-то, и Женя. Так, давай по порядку все рассказываем. Ты родилась в России в таком-то году. В таком-то году вы уехали с России куда? Мы уехали -то в Америку. Как раз. В Америку в каком году? Это как раз э, где-то в э, 1900... 1900 э, уже это, и в 2000 году где-то примерно. В каком 2000 году, если вы в 1999 году в Израиль уехали? В Америку как вы попали? Какая Америка? Ну, он там как раз работал, Андрей. Он туда заехал. То есть мы сначала поехали в 2000 году в Америку, а потом в 1999 году мы поехали в Израиль или что? Нет. Ну, уже... соблюдай порядок. А? Соблюдай. Нет, как раз эти, да... Эти да, документы были уже готовы, все сделали, и чтобы можно было. Короче, в 99 году вы уехали в Израиль на как на каких документах? Как раз на на ПМЖ. На ПМЖ. Да. Хорошо. Сколько вы там прожили? Ну сколько? Нома. Ну вот считай. Как раз Витя погиб, ее муж в 2000 нет в 2017 году то есть ее... с 99 -го года да да 2000, да, 2000 где-то вот примерно 18 -го перед... года выжили да. в Израиле Да. где uh, мы как раз uh, где вы жили в Израиле не как раз в Израиле мы специальные хосты для, для пенсионер. Ага, ну вы тогда были молодые, да? Да. Ага, хорошо. В 18 году вы приехали в Украину. Да. Это в связи с тем, что... Ну да, дальше. Что ее мужа убили. Да. Напала На, на, 15 650, и квартира 10. Фух, где вы последний раз получали паспорт гражданина Украины или как там, я не знаю. Что? Как раз э, мне оформили э, вот такой ми миграционные службы, это где, оперный театр. В Харькове? Нет, в это во Львове, во Львове. Во Львове так. бляха муха. Я не могу это все до кучи собрать. У вас ли двигание? Ну как тебе а, объяснить? Вы не поменяете?